Всем привет! В сегодняшнем видео продолжим разработку игры в жанре Survival Horror на Unreal Engine 5.6. В прошлом видео мы работали над системой сохранений, и в этом видео продолжим, и я хочу ее сегодня немножко доработать и сделать специальный blueprint, с которым мы будем взаимодействовать для того, чтобы открыть меню сохранений и, соответственно, создать новое сохранение. Для начала быстро покажу, что изменилось. Это небольшая перепланировка, то есть я немножко доработал западное крыло, сделал немножко более разветвленную локацию, то есть я добавил круговые проходы, я немного поменял вот этот коридор, то есть палата временного содержания теперь повернулась вот так, вход у нее теперь из этого дополнительного коридора, вторая палата появилась. Архив я развернул вот так, чтобы появилось больше места, и в освободившееся пространство я добавил еще одну комнату. Это будет комната для свиданий с пациентами. У нее есть выходы в холл главный, в этот коридор. Он будет закрыт по умолчанию, то есть тут работники должны ходить. То есть отсюда логика какая? Отсюда пациентов заводят сюда, посетители заходят сюда из холла, ну и у охранника есть доступ в эту комнату. Вот так это выглядит при виде сверху. Вот так это выглядит, если посмотреть в 3D. Вот такая вот комнатка, пока в ней ничего нет. Пока еще не добрался до ее наполнения. То есть вот такой вот будет 3 двери. Вот здесь вот будет засов, да, допустим, ну, либо замок какой-то, посмотрим еще. То есть комната охраны у нас по умолчанию закрыта на ключ. А здесь дверь открыта. И здесь, скорее всего, она будет закрываться изнутри. Ну, я пока еще не сделал этот дверной проем, потому что пока не решил, с какой стороны будет дверь. Справа или слева. Ну, вот как-то так. А игрок начинает у нас игру здесь, либо здесь. Выходит сюда, тут закрыто, выходит сюда и начинает тут исследовать, да, ходить, собирать что-то и так далее. Так, ну давайте начнем с системы сохранений. Продолжим, точнее. Давайте я создам blueprint. Назовем ее... Так, ну давайте назовем BP Save, наверное. Пока так. Давайте сразу куда-нибудь разместим. В подуровень взаимодействия закинем. Куда-нибудь сюда. Так, давайте я в OneLead перейду. И перетащим куда-нибудь сюда. В туалет. Так, нам нужно здесь добавить static mesh. Подробно прямо его не будем сегодня проектировать. Так быстро сделаем, чтобы просто работало. Так, static mesh у меня есть. Сейчас я выберу зеркало. SM Mirror. Вот такой вот static mesh. Так, давайте мы его сразу тут повернем. Так, у нас где-то есть тут зеркальная поверхность. Вот она. Вот такое вот зеркало. Сразу давайте его подвинем к стенке куда-нибудь. Ну, где-то здесь. Там потом, конечно, раковина еще будет. Ну, еще доработаем. Хотя давайте сделаем как. Лучше не так. Повернуть, конечно, можно, да. А поднимать будем в самом блупринте уже, потому что там, когда будет раковина внизу, чтобы мне удобнее было масштабировать. То есть я вот так вот сейчас вытащу. Так, и давайте вот так вот приподнимем. Так, я думаю, надо еще чуть-чуть повыше. Ну, пока пускай так висит. Пока так. Так, идем дальше. Настраиваем интерфейс, подключаем. Точнее, это у нас API Interaction. Так, Static Mesh включаем коллизию именно в канал Interaction. Нам нужно подключить блок, да, чтобы он реагировал на воздействие. Так, далее. Включаем наш интерфейс, открываем и ищем функцию getIsInteractable. Всегда будет подаваться true, то есть по умолчанию всегда может быть взаимодействовать с этим зеркалом.
Давайте попробуем к нему подбежать. Я застрял тут в аптечках. Я возьму фонарик, потому что без него там будет, скорее всего, плохо видно. Подойдем, посмотрим. Ну, вот так вот выглядит зеркало. Конечно, да, немножко как будто бы новое выглядит, но ничего страшного. Задумка у меня какая, когда мы будем нажимать взаимодействие, у нас будет камера подъезжать сюда, то есть по аналогии с нашим электронным замком и головоломками, у нас будет блокироваться управление персонажем, включаться режим UI only, и камера будет двигаться ближе к этому зеркалу, и появляться виджет фото сохранения. Вот я думаю, как-то так. Поэтому нам нужно добавить сюда еще камеру. И опять-таки, чтобы не было сильных различий с камерой, можно вытащить камеру, скопировать у персонажа. Ищем нашу камеру от первого лица, копируем и сюда просто вставляем. Так, нужно ее нам повернуть. Так, давайте сбросим ей поворот, развернем на 180 градусов и поднимем куда-нибудь вот сюда, наверное. Может быть, даже чуть поближе. Ну, сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. Да, надо поближе еще. Ну, вот так вот будет она максимально близко приближаться. Куда-нибудь сюда. Так, хорошо. Камеру персонажа пока закрываем. Так, теперь, как мы при взаимодействии будем делать? Так, давайте это все удалим. Ищем функцию Interact. Так, и вот тут у нас можно также по аналогии с кейпадом. Давайте его где-нибудь достанем. Где у нас кейпад ближайший? Вот он. Так, у нас тут Interact идет. Start Interaction Mode мы отправляем контроллеру. Актора отправляем. Reset Selection — это мы сбрасываем здесь кнопки, это нам пока не важно. Давайте вот эту моду просто скопируем. Отправляем сюда. Так, маус показываем. Actor отправляем себе. Input Mode отправляем UI Only. То есть у нас там будет работать через виджет, поэтому нам не нужен Game, Input Mode Game, только UI Only нам нужен будет. Так, и теперь в нашем хаде нужно создать виджет и сделать его скрытым в начале игры и вызывать, когда нужно. Открываем наш main HUD. Так, тут нужно учитывать порядок. То есть у нас пауза всегда поверх всего находится. Давайте куда-нибудь сюда ее и добавим. Так, create widget, это viewport. Давайте вот так вот все скопируем. И просто поменяем виджеты. То есть теперь у нас есть WBP Save, вот этот вот. Мы его здесь создаем. Вызываем add to viewport. И сразу же записываем в переменную. Так. Назовем его widget save. Это удаляем. Это подвинем сюда чуть-чуть. Вот. И сразу ставим ему visibility collapsed. Теперь нам нужен интерфейс. Так, где наш интерфейс? BPI widgets. У нас есть get pause widget, mind widget и также сделаем get save widget. Output будет WBP save. Так, теперь в нашем main HUD прописываем эту функцию. Get
Так, нужно скомпилировать. Так, пока не вижу, где она. А, вот она, get save widget. И здесь мы будем выдавать наш виджет. То есть по запросу, по этой функции мы будем давать на него ссылку. Так, и подключить нужно сюда. Так, вот эти две последние ветки нам нужно подвинуть. Сюда, сюда, а это подключаем сюда. Все, при создании игры, при начале игры, так, что забыл? А, вот это забыл сюда. При запуске игры у нас хат будет создавать виджет, записывать его в переменную и прятать. И теперь, когда мы взаимодействуем с этим зеркалом, мы отправляем контролеру сообщение о том, что нужно включить режим взаимодействия. Так, кейпад пока закрываем. Теперь, что будет делать контролер, когда будет получать это сообщение? Открываем наш контролер. Открываем Graph Interaction, то есть у нас тут есть вот блок Start Interaction Mode. То есть сначала мы записываем режим новый, Input Mode. Потом прячем, показываем мышку, включаем события мышкой и так далее, да, регистрируем. Записываем актор в переменную, переключаем View Target на текущий актор, отключаем движение игроку. То есть тут, в принципе, все уже настроено. И останется только подключить этот виджет. В принципе, можно прямо отсюда его и вызывать. Точнее, даже сделать не так, да? То есть, если мы сразу будем его показывать, то есть у нас будет ViewTarget, у нас, как правило, идет примерно за секунду смещение. То есть, если мы сразу же покажем виджет, он моментально появится на экране. Нам нужно сделать так, чтобы виджет появился через секунду. То есть, когда камера подвинется именно туда, куда нужно. То есть, можно либо здесь вызвать показ виджета, либо в самом PP-Save через паузу. Но паузы в функциях не поддерживаются, поэтому, скорее всего, сделаем в контролере. То есть, давайте мы сюда внедрим еще одну переменную тогда. Так, где у нас Interaction Mode? Так, контролер. Во вкладке контролер Start Interaction Mode. То есть у нас теперь будет здесь виджет, еще один входной параметр. То есть нужно ли показать какой-то виджет. Так, класс. Так как мы заранее не знаем, какой именно виджет здесь будет, мы общий класс подадим сюда, виджет. Давайте скомпилируем. VP Save. Сюда будем подавать себя. Нет, не себя. Мы будем подавать здесь WVP. Нет, точнее не так. Мы будем... Так, хотя в целом нам не обязательно хранить его всю игру, но тогда, если мы будем каждый раз его создавать, каждый раз он будет создавать новый список сохранений. То есть, может быть, не совсем оптимизированно, то есть проще его один раз создать и хранить всю игру. Поэтому будем все-таки обращаться к нашему хаду. Так, get game instance. Ссылки на game instance у нас хранятся ссылки на хат у нас хранятся в game instance. Отсюда вытаскиваем get hat widget. Так, вот он. Нет, не тот. Так, ну-ка давайте еще раз вспомним, как мы обращаемся к нашему хаду. Нет, не в game instance. Мы просто берем get hat, а hat мы вытаскиваем из player контроллера. Вот get hat. И отсюда вытаскиваем get save widget. Так, вот так мы это делаем. И полученный виджет мы отправляем снова контроллеру. То есть, чтобы там в контроллере логику не городить. Вот, давайте попробуем, как получится так, а там дальше видно будет. Может быть, еще переделаем. Теперь контроллер, когда получает сообщение Start Interaction Mode, он будет проверять, есть ли тут какой-то виджет. Если есть, то мы будем просто показывать его видимость. Так, это нам нужно сделать после Set View Target with Blend. Так. Угу. Можно, конечно, через переменную сделать вот этот параметр,
чтобы потом гибче настраивать. Ну, пока сделаем просто единицу, 1 секунду. То есть давайте здесь вызовем дилей. Где-нибудь секунду. Так, все остальное давайте немножко сдвинем. Это подвинем. Это тоже немножко сдвинем вниз. То есть теперь мы делаем паузу в секунду. И потом наш виджет задаем ему set visibility. И уже меняем collapse на visible. Вот как-то так давайте попробуем. Потом немножко настроим визуал. Точнее, не визуал, а немножко разберем, чтобы не было таких длинных, этих связей длинных. Так, ну и теперь, когда мы ставим input mode, у нас, если идет UI only, то у нас есть widget to focus, который нужно подать фокус, да, и мы отправляем его, соединяем сюда. Так, теперь главное еще не забыть у WBP Save сделать focusable, чтобы он мог получать, перехватывать события нажатия клавиш и мыши. Так, давайте попробуем запуститься. Так, фонарик брать не буду, там в принципе светло достаточно. Подходим. Вот такая вот у нас получается менюшка сохранений, да? Ее потом можно, конечно, еще стилизовать. Теперь нужно навигацию подключить. Так, теперь у нас, если помните, у меня есть тут макрос. То есть мне достаточно переопределить нажатие клавиш и мыши. Для нажатия клавиш мыши мы переопределяем on preview key down. Здесь я вызываю ml on, так, on key ml on key down. Вот эта функция у нас, то есть она перехватывает, точнее макрофункция, да, она перехватывает любые нажатия клавиш и мыши и определяет, если это клавиша навигации, да, то есть она вызывает, выдает нам лево, право, вверх, вниз, назад, подтвердить, кнопка паузы, предыдущая, следующая вкладка и так далее, да, то есть нам, в принципе, здесь такого дерева не нужно, но будем использовать только лево, вправо, вверх, вниз. Так, давайте так вот копировать, точнее, здесь нужно будет создать свои ивенты, точнее, они у нас уже есть тут, вот, нам нужно просто подключить интерфейс, наш BPI виджет. Так, где у нас интерфейсы? BPI widgets. Так, и теперь у нас тут есть Navigate, должна быть функция. Да, вот она. Вот мы ее пока тут оставим. И теперь мы можем вызвать эту функцию. И теперь настраиваем. То есть, так, если Navigate если нажали налево, то у нас влево будет идти. Если вправо, у нас будет навигация вправо. Если вниз, это вниз, вверх, вверх. Также не забыть. Так, давайте все это подключаем сюда. Пометкой handled, да, то есть что событие обработано. Так, теперь при нажатии на кнопку назад. Давайте пока навигацию разберем. Так, key event подключаем сюда. Так, это пока не трогаем. Потом настроим отдельно. Я просто скопирую с предыдущих виджетов. Так, вот у нас есть событие, точнее, вот здесь есть событие навигации. То есть мы пропишем логику навигации, перемещения по слотам сохранения. Далее у нас должна быть кнопка Custom Event, чтобы закрыть это все дело. Так, и получается нам нужно будет так, чтобы не запутаться, надо вспомнить. То есть если я нажимаю кнопку назад,
например, в меню паузы мы вызывали отдельные события, тот же включение-переключение режима паузы, да? Здесь у нас игра, если пауза ставиться не будет на паузу, то нам нужно будет просто выключать этот виджет, скрывать и возвращать управление игроку. Так, ладно, давайте по чуть-чуть работать, потому что так можно запутаться. Так, наведение на эти слоты у нас работают. Давайте я Player Start перенесу куда-нибудь поближе к туалету, чтобы далеко не бегать каждый раз. Так, где наш Player Start? Вот он. Так, давайте запустимся. Подходим к зеркалу. Так, наведение работает. Клики у нас уже тоже работают. То есть нам осталось только навигацию на клавиши привязать. И сам выход из этого режима. Так, давайте навигацию на клавиши. У нас тут, я просто скопирую. Так, давайте я пока вот это закрою. Ну и давайте еще все предыдущие виджеты закрою из прошлого видео. Так, это мы закрываем. Так, Game Instance закроем пока. Так, Hub тоже закроем. Это закроем. Так, ну давайте вот отсюда навигацию возьмем. Так, у нас тут есть навигация. Чтобы ее долго не искать, мы найдем ее тут. Event Navigate. То есть, если выбрана нулевая вкладка, то здесь у нас идет навигация, вот она главная, да? Тут мы проигрываем звук перемещения. Опять-таки здесь используется моя общая функция из библиотеки функций. То есть следующий индекс и предыдущий индекс в массиве. И есть кастомные события Select Button Main. Давайте я пока вот так вот все скопирую. Там будем разбираться уже. Так, пока ничего не делаем. Ничего не заменяем. Сейчас все создавать будем. Так, Play Sound оставляем тот же самый. Кнопки. Так. Next Index. Угу. Так, нужно создать новую переменную. То есть, какой именно сейчас слот сохранения выбран. Так, назовем ее Current. Selected. Slot Index. Это у нас будет integer. И подключаем сюда. Так, и кастомное событие нам нужно select button, только не button, а слот уже, да? Select slot. Входной параметр у него будет integer. И называем его индекс. Так, это удаляем. Так, давайте сделаем здесь refresh и здесь refresh. Так, теперь наругается, что у нас нет массива, потому что нам вначале нужно все слоты записать в массив. Мы, в принципе, это делаем, но то есть мы создаем их динамически, но также нужно будет еще создать их массив для них. То есть давайте я теперь сейчас сделаем вот так. Так, promote variable. Компилируем. Так, теперь делаем это массивом. И будем добавлять в массив. То есть при создании каждого виджета слота сохранения
мы записываем ее в массив. Так, и в самом конце, когда мы создаем кнопку отдельную для создания нового сохранения, мы будем также добавлять ее в массив тоже. Только, скорее всего, нужно будет поменять тип переменной, потому что сейчас, скорее всего, он нам не даст. Да. Так, давайте скомпилируем. Тип переменной поменяем на просто виджеты. То есть мы все равно работаем здесь через интерфейс, поэтому нам не важно, какой класс будет. Так, ну и давайте теперь переименуем. Так, точнее не переименуем, надо заново создать эти ноды. И здесь точно так же. Так, теперь нам нужно переименовать эту переменную. У нас есть это buttons array main было, а мы здесь ее переименуем slots array. Просто вот так назовем ее. Ставим сюда. Вот, большая часть ошибок исчезла. Так, теперь, как работает у нас эта функция, точнее событие. Давайте откроем ее. То есть, в принципе, здесь точно так же можно скопировать эту логику, потому что все работает через интерфейсы. Давайте вот так копируем. Так. Так, если так, эти данные не совпадают, то есть текущий индекс, и который нужно выбрать, то есть если они не совпадают, то мы у нового вызываем set fake hover, то есть ложное наведение, да, то есть вызвать слот array сюда перекидываем, и отсюда слот array перекидываем сюда. И в конце записываем новое значение в эту переменную. Так, вызываем отсюда get. Да, тоже нужно переделать здесь. То есть новому слоту мы подаем сообщение, что нужно его выделить, а старому, что наоборот снять выделение. Что ты будешь делать? Так, это вот сюда. И вот осталось эту переменную поменять. То есть вот у нас работает выделение. Соответственно, нужно еще сделать кастомный ивент сброса выделения. То есть, чтобы когда мы каждый раз будем заходить в этот виджет, то есть, чтобы выделение сбрасывалось на 0. Тут тоже есть такое событие у нас уже есть. Так, reset selection, вот. Тоже просто отсюда скопируем. Так, меняем здесь массив. Нет. Вызываем у него for each loop. Переподключаемся. Так. Это тоже переподключаем сюда. Точнее, вот сюда. Ну и отсюда тянем теперь новый fake set fake hover. Так, это сюда. И дублируем вот сюда.
это все дело теперь удаляем. Удаляем. То есть сбрасываем выделение и оставляем выделение только у нулевого элемента в этом массиве. Ну и, соответственно, при показе этого виджета WBP Save мы будем вызывать это событие. То есть, когда мы показываем это событие, не на констракте, конечно, а мы вызываем его из контроллера, set visibility, да, тогда логично, конечно, эту функцию делать через интерфейс, потому что заранее мы не знаем, в какой именно виджет мы будем показывать, и поэтому будем делать новый кастомный, не кастомный, в интерфейсе создадим новую функцию. Так, где наш интерфейс находится? Так, вызываем, создаем функцию, назовем ее ZSelection. И давайте здесь будем вызывать это все дело. Так. Так, где-то уже есть, да? Давайте вот это удаляем тогда. Будем использовать события из интерфейса. Где оно у нас? Вот. Так, далее. То есть сброс выделения сделали, само выделение сделали, то есть навигацию сделали. Теперь осталось только при нажатии на кнопку назад сделать так, чтобы интерфейс у нас, виджет у нас исчез. Так, ну скорее всего здесь тоже нужно будет сейчас. Так, нет, здесь все нормально. Так, скорее всего будет проблема теперь в другом виджете. Это где у нас еще есть выделение. Это в инвентаре, насколько я помню. Хотя нет, в принципе, наверное, все работает правильно, да? Давайте попробуем. Так, пока здесь не работает у нас. Так, я здесь разобрался, почему у нас не работала навигация. Дело в том, что мы вызывали здесь появление виджета через паузу 0.2. Забыли, кстати, поставить единицу. И сразу же здесь мы подключали input mode UI only. Но так как виджет еще не был отрисован, то есть он не получал фокус. Поэтому нам нужно сделать здесь немножко по-другому. Во-первых, я хочу здесь добавить входной параметр delay. То есть какую именно паузу нужно выдержать. Так, теперь мы, получается, этот delay подаем сюда. Потом, после паузы, мы отрисовываем виджет. Давайте вот так вот сделаем. Отрисовываем виджет, и только после этого мы задаем ему фокус. Вот, и, соответственно, можно это вытянуть отсюда сюда. Ну и, в принципе, можно сюда тоже. Вот, то есть теперь у нас виджет будет отрисовываться и только потом получать свой фокус. Ну и последнее, мы подключаем mapping контекст. Так, теперь нам нужно настроить, до конца настроить навигацию. Здесь у нас есть, у нашего интерфейса уже есть нужное событие, back. То есть мы будем здесь отправлять нашему player-контроллеру сообщение о том, что нужно закончить режим взаимодействия с предметами. То есть мы отправляем сообщение end interaction mode. И теперь on preview keydown. Отсюда мы вызываем это событие. То есть когда этот макрос понял, что мы нажали клавишу назад, то мы будем
вызывать это событие, а оно будет отправлять контролеру сообщение о том, что нужно закончить режим взаимодействия. Точно так же нужно сделать при нажатии кнопки мыши. Так, on mouse button down. То есть у нас тут есть отдельный макрос. Так, я уже не помню, как я его назвал. Вот, ml on mouse click. То есть это отдельный макрос, но в той же библиотеке макросов находится. Он перехватывает нажатие мыши и сравнивает с той мышью, кнопкой мыши, которая привязана на действие назад. Если он нашел это соответствие, отсюда выходит back. То есть мы вызываем это событие, back, и потом в return ставим handled. Если он не перехватил, то просто вызываем unhandled. Так, компилируем, сохраняем. Теперь в контролере, когда мы вызываем End Interaction Mode, то есть мы возвращаем управление игроку, удаляем mapping контекст, убираем мышку и так далее, да, и дополнительно нам нужно еще спрятать виджет, который мы здесь показали, да, то есть, соответственно, нам нужно его записывать здесь в переменную. Так, какой-то из виджетов, то есть отсюда можно просто вытянуть. Так, давайте это все вот так немножко опустим сюда. А это подвинем направо. И запишем в какую-то местную переменную. Давайте назовем ее widget focus. Соответственно, когда мы выходим из режима редактирования, мы проверяем, есть ли какой-то виджет в этой переменной. Давайте сразу сделаем проверенный get. Если есть, то мы его, во-первых, прячем. Set visibility вызываем collapsed. И потом очищаем переменную. Давайте скомпилируем, сохраним. Так, давайте попробуем подойти к нашему зеркалу. Нажимаем взаимодействие. Так, мы слышим, что срабатывает навигация. Мы слышим звук, но нет самого события, да? Не вызывать события у нашего save game слота. То есть давайте мы его откроем. То есть мы не прописали здесь соответствующий кастомный ивент. Так, открываем интерфейс. Set fake hover. Вызываем. Так, и тоже можно это скопировать из какой-нибудь другой, из какого-нибудь другого виджета. Ну, например, вот отсюда. Пока все это дело скопируем, и давайте будем разбираться сейчас, что нам нужно здесь, что не нужно. Так, ну, во-первых, нам нужны, то есть давайте пока вот это все отключим. Пока что будем только кнопки менять внешний вид. То есть давайте я пока это все удалю, чтобы мне сейчас не компилировать, не копировать лишние переменные. Так, и сами переменные эти скопируем. Style. Так, какие здесь у нас style? Normal и hovered. И на preconstruct нужно будет задать также этой кнопки. Так, я думаю, вот так вот нужно это сделать. Так, давайте сначала посмотрим, как будет выглядеть выделенная кнопка. Да, вот такая вот она, полупрозрачная, светлая. И вот так будет выглядеть обычная кнопка. Угу. Давайте запустимся, посмотрим.
Если где-то заметите несостыковки в этом видео, это я последний кусок видео, часть перезаписываю, потому что у меня там случились неполадки и, возможно, что-то буду делать повторно. Так, вот у нас здесь срабатывает выделение, но снятие выделения пока не срабатывает неправильно. Так, это значит у нас style normal. Так, и, по-моему, нужно сделать это вот так. Text блок. Так, button, style. Давайте вот так вот сделаем. Это вот так, сюда и сюда. Давайте запустим, проверим. Так. Сейчас будем разбираться. Ну мы забыли здесь подключить, да. Это, скорее всего, даже вот так не нужно будет делать. Да, только теперь у нас и наверх, и вниз срабатывает одно и то же событие. Сейчас мы это исправим. Так, где у нас on preview key down? Да, забыли подключить направление. Так, когда мы нажимаем вниз, down, у нас должно так direction down, а здесь direction up нужно поставить. Так, вправо-влево можно в принципе здесь отключить. И теперь еще нужно сделать, так, сброс. Я не помню, я сделал уже или не сделал тут. Reset selection. Так, сделали. Теперь нам нужно будет у контролера, когда мы показываем этот виджет, после того, как мы его показали, нам нужно ему отправить сообщение о том, чтобы он сбросил свое выделение. Reset selection. Так, давайте запускаемся. Так, в чем у нас проблема здесь? Так. Так, еще на констракте нужно будет нам очищать этот массив. Так, что-то у нас не то получается здесь. Давайте откроем дизайнер, посмотрим, как это будет выглядеть у нас. Так, WBP, Save Game Slot. Так, здесь все нормально. Так, давайте теперь проверять тогда. Будем по очереди отключать то, что добавили только что. Так, ну, во-первых, это можно убрать. Так, преконстракт. Либо здесь проблема. Давайте я сначала все отключу здесь. Будем смотреть. Так, сейчас все нормально. Давайте теперь подключаем это дело сюда.
Так, что-то у нас тут... А, потому что и normal, и вот сюда все у нас подключено. Давайте делать вот так вот. Нет, что-то совсем не то. Так, button, style, style normal. У нас на преконстракте срабатывает. Да. Так, если я отключу вот это дело. Угу. Очень странно, конечно. Так. Давайте смотреть. Скорее всего, дело здесь в normal. Вот в этой переменной style normal. То есть что у нас тут идет? У нас тут идет draw as rounded box. Так, outline settings fixed radius. Так, ну прозрачность тут на 0. По идее, здесь ничего такого не должно происходить. Да, что ты делал здесь со стилем? Скорее всего, я понял, в чем проблема. Угу. Давайте все-таки один добавим для теста и посмотрим, как он будет себя вести. Тот, что я добавил вручную, работает, видите, нормально, а вот именно тот, который мы создаем динамически, что-то здесь вот не то с ним. Так, event construct, массив очищаем, пробегаемся по массиву, добавляем, так, style normal, style hovered. Так, давайте разбираться, в чем проблема тут. Угу. Давайте я пока эту логику верну, а эту пока отключим, и потом попозже с ней разберемся еще. Нет, смотрите, в чем-то почему-то осталась эта проблема. Так, save game slot. Да, что-то тут со стилями у нас нету. Ну давайте я их, наверное, удалю и вручную сейчас создам. Так, давайте создадим сейчас здесь новую переменную.
Назовем ее также style normal. Компилируем. Теперь нужно задать значение по умолчанию. Так, draw s. Ставим rounded box, пускай будет. Может быть, потом захотим сделать скругленные углы. Пока сделаем прозрачный полностью. Здесь и здесь. Ставим instance editable и expose and spawn. Вот она у нас, наша кнопка. Так, и давайте пока везде подключим это normal. Сюда, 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 сюда и сюда. Так, вот, пока все правильно работает. Теперь мы продублируем эту переменную. Назовем ее hover. И сделаем ей уже чуть-чуть другое значение, то есть чуть-чуть посветлее, не такое прозрачное. Ставим tint и поставим, ну пускай 0.2 будет, да? Так, подключаем это сюда. Так, теперь при наведении мышки мы будем именно это значение подсоединять сюда и сюда. Да, и осталось только fixed радиус поставить. Так, пока здесь по нулям и здесь тоже поставим по нулям. Вот такое меню получается. Можно вот так вот по нему перемещаться. Теперь осталось удалить только вот этот, который мы добавили вручную. Так, и теперь можно немножко поработать с оформлением. То есть у меня тут есть текстура. Можно image поменять на другой чуть-чуть. Давайте откроем папку с текстурами, UI. Вот такой вот есть такая картинка. Так, теперь давайте opacity ему поставим. Так. Давайте я лучше удалю этот image и заново добавлю. Что-то я там менял, уже не помню что. Так, image кидаем на Canvas Panel. Сюда его перекидываем, растягиваем на весь экран и задаем вот такую картинку. И теперь прозрачность сделаем чуть поменьше. Вот такой будет у нас вид. А теперь надо поменять текст, цвет текста у слотов сохранения, да, то есть сейчас они у нас такие как будто бы слишком светлые. Давайте немножко сделаем поменьше яркость. Так, этот и этот. Заходим сюда и сделаем чуть потемнее. Вот так можно сделать. То есть как это будет примерно выглядеть. Подходим к зеркалу, нажимаем взаимодействие. Только у нас сразу появляется виджет, нужно через паузу это сделать. Так, delay. Нужно настроить задержку саму. Так, BP Save. Нам нужно открыть наш BP Save. Вот он. Здесь в графе Interact настроить уже паузу. Ну, пускай будет секунда, да? У нас как раз смена камеры происходит в течение 1 секунды.
Подходим к зеркалу, нажимаем взаимодействие. Ну и теперь что-то у нас опять с виджетом, да, случилось. Так, давайте смотреть, что у нас с виджетом. Точнее, с Save Game слотом что-то произошло. Так, Hover, Normal. Вот не могу понять, в чем проблема здесь. Если добавить здесь вручную, то проблема, по-моему, исчезает. Или это из-за фона так выглядит? Так, с проблемой я разобрался. Была путаница в этих переменных. Где-то что-то я забыл подключить. Иногда вот движок бывает почему-то игнорирует изменения значения по умолчанию этих переменных. То есть мне пришлось их удалить, заново создать. Все еще раз проверить, тут настроить. И, в общем, вроде как все работает. Давайте проверим. Запускаем игру, подходим к зеркалу. Открывается наш виджет. Вот работает наша навигация. Вот, то есть мы можем двигаться между слотами и нажимаем, если правой кнопкой мыши, мы выходим отсюда и идем играть дальше. В целом здесь пока все. Так, теперь при нажатии на сохранение, теперь в виджете WBP Save нам нужно будет обновлять наш список, тот, который мы создавали на констракте, да, то есть мы получали из Game Instance список слотов и создавали на каждый виджет. То есть нам теперь нужно будет запускать процедуру очистки всех этих слотов, да, и создание их заново. То есть нам нужно создать кастомный ивент. Назовем его Clear Slots. Теперь мы берем наш массив. То есть мы здесь создавали массив с этими виджетами, да. Вот он, Slots Array. То есть мы будем пробегаться по этому массиву. Вызываем ноду forEach. И каждый виджет мы удаляем. То есть берем, вызываем ноду remove from parent. Потом, когда этот массив очищен, то есть все виджеты удалены, мы берем, очищаем сам массив. Ну, хотя в целом можно это не делать. Можно создать здесь еще один кастомный ивент. Назовем его create slot widgets. Да? Вот так. Это подсоединяем сюда. Вызываем здесь. Хотя нет, можно здесь это не делать. Или можно сразу здесь вызывать, да? Давайте вот здесь на complete повешаем. Вот, и теперь что мы должны сделать? Теперь, когда мы нажимаем кнопку на кнопку новое сохранение, так, где она у нас? Save to new slot, да? То есть теперь здесь мы будем вызывать кастомный event clear slots. Давайте попробуем, посмотрим, что получится. Теперь я захожу, нажимаю сюда. Вот у нас тут 5-й слот, последний, да? Нажимаю новое сохранение. Так. Угу. Появился 6-й, но новое сохранение теперь сместилось вверх, да? Так, и что у нас еще пишет он? Попытка обратиться
к несуществующему. Так, get item 4 is not an new class. Так, это, видимо, когда мы пытаемся удалить. Угу. Так, давайте для того, чтобы сейчас не путаться, мы это все дело обернем еще в scrollbox. Давайте сделаем здесь вот так вот scrollbox. Точнее, даже не так, это лучше сделать. Это лучше сделать. Да, не так. Вот. Мы нажмем Wrap With и Scrollbox. Давайте назовем его Slots. Так, давайте настроим ориентацию. Так, это вертикальная. Scrollbar Visibility. Так, ну пускай будет пока Visible. Угу. Так, давайте пока так скомпилируем, посмотрим, как это будет выглядеть. Вот такой получается scrollbox у нас. Теперь, если нажмем новое сохранение, то есть у нас появился 7-й слот. И вот здесь новое сохранение. Только он теперь дублируется, да? Эти две кнопки. Так, и проблема какая-то remove from parent. Давайте посмотрим, что именно здесь происходит. Так, ну да, мы забыли здесь добавить select asset. То есть нам нужно именно этот виджет добавить вот сюда. Тоже в массив. Теперь, если мы зайдем, еще раз проверим, должно все получиться нормально. Взаимодействуем. Запомнили, у нас 7-й последний. Вот, теперь у нас появился 8-й слот, и кнопка сохранения сместилась вниз. То есть нажимаем еще раз новое сохранение, появился 9-й слот. То есть теперь у нас динамические слоты сохранения появляются, новые в списке. Можем подходить сюда, взаимодействовать с нашим зеркалом. Можно даже какую-то, ну, можно, конечно, еще рамку какую-то сделать, да, оформить дополнительно, не такой яркий здесь ползунок сделать. Может быть, отодвинуть его немножко еще. Ну, это уже дело здесь. Это уже дело оформления. И, конечно, еще автопрокрутку скроллбокса тоже нужно сделать. То есть, так как я делаю кастомную навигацию, то есть я вручную перехватываю события мыши, да, то тогда нам нужно еще дополнительно здесь вызывать у скроллбокса события scroll to функцию, да. Так, давайте найдем наш кастомный event, select slot. Так, дальше. Теперь вызываем наш scrollbox, делаем его переменной, втаскиваем сюда, нажимаем scroll to. Так, нет такого, да? Так, ну давайте поищем, какая здесь функция у нас есть. Roll widget into view. Вот. То есть мы вызываем функцию, чтобы прокрутить scrollbox до того момента, пока не появится нужный виджет в поле зрения. То есть и как раз сейчас мы берем вот наш slots array. Можно просто вытащить это отсюда заново. И подаем сюда этот виджет. Давайте теперь посмотрим. Теперь прокрутка работает автоматически. И осталось только сделать оформление для этой кнопки отдельной. Так, давайте мы ее найдем. Так. Текст мне вообще, конечно, не очень нравится, что он у нас не по центру. Нужно сделать так, чтобы он был у нас в середине, да? Ладно, давайте пока с этим сейчас разберемся. То есть тут тоже нужно вызвать set fake hover, настроить. Так, и давайте скопируем это все отсюда.
Так, это у нас такую функцию. Скопируем вот этот кусок. Ставим сюда. Сюда подключаем, сюда. Так, и теперь эти переменные тоже скопируем отсюда. Так, style1. Вставляем сюда и style2. И также на preconstruct нужно повесить оформление. Соответственно, проверим, что именно button у нас. Да, button. Все работало правильно. Так, давайте попробуем. Вот, теперь выделение работает. Но единственное, конечно, что опять-таки текст где-то внизу. Но потом с этим еще поработаем. То есть вот такое вот меню сохранения. Можно сохраниться в новый слот, выйти и идти спокойно заниматься своими делами. На этом видео, я думаю, закончим. Останется в следующем только, если я буду дальше работать над системой сохранения, останется только внедрить само сохранение всем остальным предметам взаимодействуем, с которыми мы можем взаимодействовать. То есть сейчас у нас пока мы можем сохранять только положение аптечек, предметов, которые можем собирать. Нужно будет настроить обновление инвентаря игрока при загрузке уровня. Также двери, какие мы открыли, какие остались закрытыми, да, ну и все остальные объекты, с которыми можем взаимодействовать. То есть посмотрим, нужно ли кейпад сохранять. Но в целом, в принципе, можно и не сохранять его, так как нам все равно каждый раз нужно заново вводить пароль. То есть, может быть, триггеры еще внедрим, да. Ну, это, я думаю, там дело 5 минут. На этом видео все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии и до встречи в следующих видео.